В социальной сети есть такой видеосюжет о том, как значит, проводилось интервью какого-то алкоголика, который лежал под деревом и значит, озвучивал о том, что сквер надо оставить, потому что ему здесь негде будет лежать. Вот. Что это за история? Вы можете, знаете историю этого? Конечно, знаем. Это была провокация в ответ на наши акции, на наши митинги. Этот человек, ну, наш бомж знаменитый, который прославился на весь YouTube, был замечен в приемной партии удара. И на самом-то деле все, кто здесь сидит, сделали выводы, что это просто какой-то очередной помощник наших депутатов дорогие. То есть это больше. провокация удара? Это была провокация, потому что мы очень похожих помощников видели здесь, видим здесь постоянно. Вот. Ну и в принципе этого человека мы в лицо знаем. Его. Это был, помощник. Оказывается, это был не помощник. Оказывается, наши предположения оказались верными. Ну спасибо большое, будем дальше следить за информацией.